Савик, да? скажите, пожалуйста, что, что произошло вообще сегодня здесь? Я не знаю, Мутафа, что произошло. Интер говорит, у него технический сбор Давай с самого начала. Гости говорят, что их не пускали. Это правда? Ребят, ну, я не, ну никто никого не пускал. Ну я, не, ну это, ну, я не могу это объяснить. Ну как можно не пускать лидеров фракции? Мы их пустили. Единственное, по сценарию, как ты прекрасно знаешь, да, Вчера ночью в Вильнюсе мы узнали много информации. И сегодня утром. Когда мы летели сюда, мы летели с тобой в одном самолете. Угу. Да? Ты мне сказал, как это ты не будешь начинать программу журналистов. Правильно? Да, да, да. Ты сказал. Да. Во время полета я тебе сказал, да. Но при этом. Прав. Мне... Почему не пустили оппозиционеров в студию? Нет, я говорю, просто изменился сценарий. Я сказал в редакции что мы сначала сделаем журналистов, потом раска дадим картину Вильнюса, расскажем, что там было. Да. И после этого лидеры оппозиции, так же как и власть, смогут высказать свое отношение к тому, что сегодня произошло. Все. Сейчас идет сериал. Тебя предупреждали об этом? Что пойдет сериал? Да. Русский сериал? Да. Хорошо. А ты попрощался с людьми, сказал, что это, может быть, последний эфир на канале. Это было серьезно? Ну, конечно, потому что я подумал, что это «Лебединое озеро». То есть, ну, хотя бы дали «Лебединое озеро». Мне приятнее «Лебединое озеро», чем этот сериал. То есть, все-таки это последний эфир или не последний эфир? А, э -э, мне нет ответа. Мустафа, не дождешься, Мустафа. Вот можно, не дождешься, Мустафа? Не знаю. Все, спасибо. Не знаю. Последний эфир. Я уже переживал последние эфиры на разных...